Всем привет! И это приколы. Если нет газонокосилки, возьми пылесос. В таком случае, если ты живешь на даче и хочешь подкачаться. Зато нет кредит. Если нет денег, построй вот что. Ну давай, подходи, говорит кот. Теперь понятно, из-за чего я начал бояться котов. Такой ходишь по улице и смотришь по сторонам, сосисочный преступник. Убегаешь и звонишь в полицию.